15 година 30 хвилин це ідеальний час для того, щоб підключити свою фантазію, а також відкрити широко очі і прогресивно подивитися на світ. У такому разі ви обов'язково побачите ловіка. Прогресивного інноваційного IT-технолога містера Салі, який буде нам розказувати, про те, що тепер є спеціальна програма підсчитування кожної каплі з води. До цього додаєте як креативна ідея може вас відпустити та послати у саму Каліфорнію. Як із а, еко субботника сделать настоящее молодежное движение, такое смартовое и фановое. И все это стартап-шоу на М1. В условиях проекта «Идея X мы ищем креативные идеи касательно того, какие нововведения могут помочь нам а, совершить а, помощь окружающей среде. И в этом нам сейчас поможет наш гость Саша Можаев, который является экоактивистом и человеком, двигателем прогресса экодвижения в одном из районов города Киева. Саша, мы тебя приветствуем. Саша Мажаев – один из основников комьюнити «Нивка». Активисты начали рік тому с звичайного субботника. зараз активно апгрейдят родный район саджают дерева, прибирают сміття, облаштовывают места отдыха. Волонтеры мечтают перетворить Нивки на найкращий район столицы. Как у вас с ребятами появилась идея создать такое экодвижение? Мы, мне кажется, просто поняли, что если по чуть-чуть каждый день что-то делать, то спустя год что-то будет сделано. И вот года полтора назад начали, и на сегодняшний день нас уже там 3000 человек. Первый субботник каким образом у вас произошел? Под эгидой чего? Сколько вас было на самом первом эко-субботнике? Это было год назад, вот практически ровно год назад. Мы подумали, что было бы здорово как-нибудь зацепить всех тех ребят, которые у нас есть, плюс тех, которые обычно пьют пиво на лавочке. И так как это ровные ребята, мы сделали ровную уборку, позвали знакомого дизайнера, сделали клевые афиши, фотосессию. Uh, все это отпечатали, позвали ребят и пришло человек 50. А каким образом вы мотивировали тех ребят, кто сидел пассивно и пил пиво на этом районе? Uh, ну, так как ребятам на самом деле не хватает ни энергии или желания, а всего лишь uh, какого-то фана и совсем немного креатива и какого-то такого uh, социального фидбэка для самого себя то ребята тут же подтянулись, их особо и просить не нужно было. А чего вы досягли как раз за цей рик работы? Ну, за этот год у нас было где-то 5 проектов. В основном мы поли почву и смотрели, какие могут выгореть, а какие можем там в следующем году попробовать перезапустить. Это были ровные уборки, экологическая инициатива. А, кроме того, мы стартовали проект «Свои для своих». В рамках этого проекта мы бесплатно публикуем на своих ресурсах предложения от локального бизнеса, там, от шаурмы до боксерского клуба. И э, люди взамен получают возможность получить скидку, когда они обращаются и говорят, что я снимок. Там, прокат велосипедов, все что угодно. Поясните, будь ласка, да что и фан, как вы его залучаете до своей работы? Мне кажется, что мы создаем такую штуку, которую называем, по крайней мере, внутри команды, локальным патриотизмом. Это когда мы расширяем границы э, восприятия собственного района с квартиры, с подъезда и шире, дальше и больше. Нам скорее хочется сделать такую применимую модель, которой можно делиться с другими ребятами из других районов и других городов. Какие проблемы а, были вот на пути, преграды, может быть, в самом начале для организации подобных экодвижений? Отсутствие внимания прессы в первую очередь. И отчасти, ну вот в прошлом году, во всяком случае, чиновники немного... Uh, Розстраювалі, но і цю проблему ми знайшли, як вирішити. Ми тим часом будемо вирішувати проблему, як живити на вулиці, та зробити допит, можна так сказати, допит наших глядачів на тему, які зусилля вони годні і ладні віддати від себе просто і uh, зробити свій вклад у чистоту міста. Як зменшити кількість усілякого сміття, яке ми виробляємо за день? Твої рецепти. Знаю. А дуже просто. Слідіть за собою в першу чергу. Більше урн можна поставити. Може, не смітити. А є якісь ще рецепти. Відстрелювати тих, хто це не робить. Можливо, штрафувати. Щоб людина взяла і подумала. Кинула, а це ж стільки буду платити. А ну, поубирати, мабуть. А ви згодні власним досвідом показати, як це робити. Ну, могла би. Ось, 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 ось воно. Один. Два. Ви сортуєте вдома сміття. пока еще до этого не дошел? А, нет. Я стараюсь это делать на самом деле. Есть несколько мусорных пакетов. Один пакетик для скла, один пакетик для овощей, там, для фруктов, а один пакетик для там, папирчики. А были какие-то веселые ситуации, например, когда кто-то находит вклад на улице а обуши смети. Например, во время первой уборки мы нашли самую удивительную вещь. Мы делали инфографику отличную. Это был полутораметровый фиолетовый фалоимитатор. Меня это очень... В чем заключается твоя полностью вот ответственность проекта данного? Я пытаюсь соединить разных людей, которые не знают, как сделать общий проект, не беря на себя гиперответственность и при этом как-то помочь там, району, активистам или еще кому-то. У нас есть очень много ребят не снивок. Есть парень, который живет в Верпине, а сам из Донецка. Но он ездит и помогает. У него есть какая-то мотивация, просто ему весело. На що скаржаться не в камени до цього ще кози, які рятують Яху, Гугл і не тільки. Ну а також програма із подарунками. А ще є слід пригадати кіборгів саркашок і не тільки. Все це у наступній студії, яка буде рівно за 60 хвилин. 16.30 на на 1